В домашних условиях от кашля могут помочь избавиться совершенно простые и привычные любому человеку продукты. Например, инжир и молоко. Так, существует весьма популярный рецепт природного, если так можно сказать, лекарства. Так, для варки препарата обычно используют сорт черного или же темно-фиолетового инжира. Плоды промывают обычной водой и заливают стаканом молока. Больному нужно прокипятить данный раствор буквально минуту, и после этого снять с огня. Подобное лекарство часто дают пить маленьким деткам, так как оно весьма эффективно. Дело в том, что молочный отвар, дополненный плодами инжира, обладает сильными жаропонижающими свойствами. Он может способствовать устранению воспаления гортани, а также поможет вылечить бронхит и трахеит. Хорошим средством для борьбы с кашлем можно считать молоко с медом. Это также один из самых популярных вариантов народного лекарства. Для приготовления, в одном стакане теплого молока потребуется растворить 2 столовые ложки меда. Некоторые еще добавляют щепотку соды. Прием такого лекарства провоцирует выделение мокроты и пота, что активно способствует выздоровлению организма.